Это 10-й год, 1.8, соответственно, поехали. В мозгах 327, генератор 14, хорошо. 101 температура, шестерня уже стучит где-то с 80, наверное. Но угол держит. Ну, стук сейчас послушайте. Лямбда в коррекциях, климат заправлен, топливные коррекции около нулевые. В памяти ошибка по круизу, в статусе активная. Стучит с 80, бачок грязный. Раскидались теплообменник бутербродом и фланцем к блоку. Поддон уже когда-то снимался, немного потеет прокладка маслонасоса. Здесь, скорее всего, это задний сальник, судя по пробегу. Есть запотевание на приводе коробки. С этой стороны прокладка маслонасоса и все. Здесь будем делать теплообменник, замена на китайца с оригинальными прокладками, форсунки, поддон и ремень ГРМ. Поехали.